Это Kia Rio 2000, 2001, 2002, 2003 года. Объем двигателя 1.3. У меня есть такой вот двигатель. Сейчас я вам клапанную крышку открою, покажу, какой это двигатель. Цена этого двигателя 450 тысяч тенге. 450 тысяч тенге стоит данный двигатель. Желаете приобрести? Пишите, звоните. Возможность купить в рассрочку есть через Каспий на 6-12 месяцев. Имейте в виду, что 100% гарантии никакой нету, только поставите, проверите.